вами Ренаточка, хэштег. Сегодня я делаю кек в домашних условиях в микроволновке. Потому что сегодня у папы день рождения. Я ему подарила вот такую кружечку, а поцеловать, и там еще кое-что лежало. В общем, вам потребуется большая емкость и ингредиенты. О боже. Вам потребуется 4 столовые ложки муки. Так. Сейчас. Блин, так. Секунду. Раз. Два. Немножко вот так. Три. 4. Дальше вам потребуется 4 столовые ложки сахара. Вот, берем сахар. Для начала мне надо еще открыть его. Танцы с танцы. 4 столовые ложки сахара. Берем. Раз. Два. Give айфоновую айфоновую. И последний. Давайте это помешаем. Получился такой порошочек прикольный. Дальше яйцо. Я думаю, вам папа бы очень понравился бы такой подарочек. И яичко сюда. Ой. Так, это выкидываем. Да. Так. Перемешиваем. Я не знаю как, но ладно, перемешиваем. Блин, как-то не так. Ладно, оставим так пока что. Так, 3 столовые. В общем, молоко надо. 3 или 4 столовые ложки молока. Раз, два, 3, 4. Перемешиваем. Чтобы без комочков все было. В принципе, все. Музыка, где? Ты так тихо? Ладно. И какао. Я беру обычное. Так. 2, наверное, столовые ложечки. Раз. 2. Давайте помешаем. Сейчас посмотрим, хватит, нет. Боже, мешаем. Конечно, этого мало. Так что я добавлю еще.
Добавляю еще одну ложечку. Все. Хватит на этом. Коротко о том, как я готовлю подарок папе. Всегда. И причем все мимо идет. Руками можно. Блин. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Теперь эту тесто. Не знаю, тесто. Тесто, да, тесто. Добавляем все это дело в кружку. Заляпалась кружка-то. Пахнет, кстати, уже кексом. Встретимся, когда это все сделаю. Где там? Боже. Все, осталось совсем чуть-чуть. Так что давайте уже вот так сделаем. Главное, не вылить ничего на стол. Так. Нежданчик. Ложечка, помогай. Вам прям все видно, да? Что-то как-то мало. Но думаю, подымется шо. Куда он денется? Ведь салфеточку вот это вот уберемся, чтобы не слиплось. Вот. Сейчас вам покажу, что у меня примерно получилось. Вот столечко. Идем. Ой, тут. И ставим на 3 минуты. А мы пошли в зал тусовать. Потом еще надо вот это все убрать. Это YouTube. Пульт забыла, который управляет интернет. Так, удалить. Сейчас вам будет дискотека. Честно. Не успела. Капец. Пошли смотреть кекс, вдруг он что-то там не так пошло. Ох, поднялся. Осталось еще совсем чуть-чуть. Так, пошли тусить. Все, игра. Больно. Круг шатыря, но не бойся. Напишите в комментариях, кому нравится эта песня. Мне. Чигера мафия. Это мафия. Потом убираться придется на столе.
Это уже клип. Пошлите-ка на кухню. На экране и ты ловишь мой заряд. А мой контент как будто сладкий лимонад. Вовремя пришли. О. Прочитаешь по губам, что я... Он горячий очень сильно. Я даже не дотронулась языком. Только пальцем. Интересно, он внутри согрелся там? Сварился? Давайте просто поставим его в микроволновку, потому что папа приедет в 6 часов, а пускай там стоит. В общем, всем пока. Ребята, всем пока. Я надеюсь, вам такой рецепт понравился. А кто не смотрел видео, я вам скажу еще раз рецепт. 4 столовых ложки муки, 4 столовые ложки сахара, 1 яичко, 4 столовых ложки молока, 4 столовые ложки какао. Такой рецептик. В общем, пиши в комментариях, ты делал такой подарочек папе или нет. И всем пока, с вами была Ренаточка, хэштег, ставьте лайки, ведь я очень стараюсь, и песенки вам ставлю вон, а вы ничего не делаете. Ну, в общем, ребятки, всем пока. Спасибо за просмотр.